Многие подростки представляют свободу как пустой шар, который летит без цели. Этот образ обманчив, нет ни направления, ни опоры, только бессмысленное движение. Muchos adolescentes imaginan la libertad como un globo vacío que flota sin rumbo. Esa imagen es engañosa. No hay dirección ni apoyo, solo movimiento sin sentido. Свобода больше похожа на воздушного змея, который летит, удерживаемый прочной нитью. Воздушный змей может взлететь высоко только потому, что есть опора, направляющая его путь. La libertad se parece más a una cometa que vuela sujeta por un hilo firme. La cometa solo puede volar alto porque existe un soporte que guía su camino. Многие подростки представляют свободу как пустой шар, который летит без цели. Этот образ обманчив, нет ни направления, ни опоры, только бессмысленное движение. Muchos adolescentes imaginan la libertad como un globo vacío que flota sin rumbo. Esa imagen es engañosa. No hay dirección ni apoyo, solo movimiento sin sentido. Свобода не заключается в том, чтобы делать то, что тебе вздумается в каждый момент. La libertad no es hacer lo que te da la gana en cada momento. Свобода больше похожа на воздушного змея, который летит, удерживаемый прочной нитью. Воздушный змей может взлететь высоко только потому, что есть опора, направляющая его путь. La libertad se parece más a una cometa que vuela sujeta por un hilo firme. La cometa solo puede volar alto porque existe un soporte que guía su camino. Многие подростки представляют свободу как пустой шар, который летит без цели. Этот образ обманчив, нет ни направления, ни опоры, только бессмысленное движение. Muchos adolescentes imaginan la libertad como un globo vacío que flota sin rumbo. Esa imagen es engañosa. No hay dirección ni apoyo, solo movimiento sin sentido. Свобода не заключается в том, чтобы делать то, что тебе вздумается в каждый момент. La libertad no es hacer lo que te da la gana en cada momento. Если мы не установили ограничения вовремя, молодежи будет сложно понять эту ответственность. Si no pusimos límites a tiempo, a los jóvenes les cuesta entender esta responsabilidad. Свобода
больше похожа на воздушного змея, который летит, удерживаемый прочной нитью. Воздушный змей может взлететь высоко только потому, что есть опора, направляющая его путь. La libertad se parece más a una cometa que vuela sujeta por un hilo firme. La cometa solo puede volar alto porque existe un soporte que guía su camino. Если мы не установили ограничения вовремя, молодежи будет сложно понять эту ответственность. Si no pusimos límites a tiempo, a los jóvenes les cuesta entender esta responsabilidad. Многие утверждают, что мы живем в кризисе ценностей уже много лет. В другие века тоже говорили о кризисе ценностей в обществе. Возможно, настоящая проблема не в ценностях, а в требовательности и самодисциплине. Muchas personas afirman que vivimos una crisis de valores desde hace muchos años. En otros siglos, también se hablaba de una crisis de valores en la sociedad. Tal vez el problema real no es de valores, sino de exigencia y autoexigencia. Свобода не заключается в том, чтобы делать то, что тебе вздумается в каждый момент. La libertad no es hacer lo que te da la gana en cada momento. Многие утверждают, что мы живем в кризисе ценностей уже много лет. В другие века тоже говорили о кризисе ценностей в обществе. Возможно, настоящая проблема не в ценностях, а в требовательности и самодисциплине. Muchas personas afirman que vivimos una crisis de valores desde hace muchos años. En otros siglos, también se hablaba de una crisis de valores en la sociedad. Tal vez el problema real no es de valores, sino de exigencia y autoexigencia. Самодисциплина превращает ценности в четкие и постоянные повседневные привычки. La autoexigencia convierte los valores en hábitos diarios, claros y constantes. Если мы не установили ограничения вовремя, молодежи будет сложно понять эту ответственность. Si no pusimos límites a tiempo, a los jóvenes les cuesta entender esta responsabilidad. Самодисциплина превращает ценности в четкие и постоянные повседневные привычки. La autoexigencia convierte los valores en hábitos diarios, claros y constantes.
Когда некий отец учит честности, он требует от сына честного поведения. Быть честным требует личных усилий, но эти усилия укрепляют характер. Cuando un padre enseña la honestidad, pide a su hijo un comportamiento honesto. Ser honesto requiere esfuerzo personal, pero ese esfuerzo fortalece el carácter. Многие утверждают, что мы живем в кризисе ценностей уже много лет. В другие века тоже говорили о кризисе ценностей в обществе. Возможно, настоящая проблема не в ценностях, а в требовательности и самодисциплине. Muchas personas afirman que vivimos una crisis de valores desde hace muchos años. En otros siglos, también se hablaba de una crisis de valores en la sociedad. Tal vez el problema real no es de valores, sino de exigencia y autoexigencia. Когда некий отец учит честности, он требует от сына честного поведения. Быть честным требует личных усилий, но эти усилия укрепляют характер. Cuando un padre enseña la honestidad, pide a su hijo un comportamiento honesto. Ser honesto requiere esfuerzo personal, pero ese esfuerzo fortalece el carácter. Ценности усваиваются прежде всего в семье и являются основой для развития ребенка. Los valores se aprenden primero en la familia y son fundamentales para el desarrollo del niño. Самодисциплина превращает ценности в четкие и постоянные повседневные привычки. La autoexigencia convierte los valores en hábitos diarios, claros y constantes. Ценности усваиваются прежде всего в семье и являются основой для развития ребенка. Los valores se aprenden primero en la familia y son fundamentales para el desarrollo del niño. Воспитание ребенка с семейными ценностями помогает построить крепкий каменный дом, как в сказке про 3 поросят. Воспитание же без ценностей хрупко, как дом из тростника, который серый волк с легкостью разрушает. Educar a un niño en los valores familiares ayuda a construir una casa sólida de piedra, como en el cuento de los 3 cerditos. En cambio, la educación sin valores es frágil como la casa de cañas, que el lobo feroz derriba con facilidad.
Когда некий отец учит честности, он требует от сына честного поведения. Быть честным требует личных усилий, но эти усилия укрепляют характер. Cuando un padre enseña la honestidad, pide a su hijo un comportamiento honesto. Ser honesto requiere esfuerzo personal, pero ese esfuerzo fortalece el carácter. Воспитание ребенка с семейными ценностями помогает построить крепкий каменный дом, как в сказке про 3 поросят. Воспитание же без ценностей хрупко, как дом из тростника, который серый волк с легкостью разрушает. Educar a un niño en los valores familiares ayuda a construir una casa sólida de piedra, como en el cuento de los 3 cerditos. En cambio, la educación sin valores es frágil como la casa de cañas, que el lobo feroz derriba con facilidad. Неваляшка, игрушка, которая качается, показывает, как снова встать на ноги. Неваляшка с тяжелым основанием не падает, потому что это основание всегда ее поддерживает. В образе неваляшки тяжелое основание символизирует внутренние ценности. El tentetieso, un muñeco que se balancea, muestra cómo volver a ponerse en pie. El tentetieso con su base pesada no cae, porque esa base lo sostiene siempre. En la imagen del tentetieso, la base pesada representa los valores interiores. Ценности усваиваются прежде всего в семье и являются основой для развития ребенка. Los valores se aprenden primero, en la familia, y son fundamentales para el desarrollo del niño. Неваляшка, игрушка, которая качается, показывает, как снова встать на ноги. Неваляшка с тяжелым основанием не падает, потому что это основание всегда ее поддерживает. В образе неваляшки тяжелое основание символизирует внутренние ценности. El tentetieso, un muñeco que se balancea, muestra cómo volver a ponerse en pie. El tentetieso con su base pesada no cae, porque esa base lo sostiene siempre. En la imagen del tentetieso, la base pesada representa los valores interiores. Ребенок, воспитанный в семейных ценностях, поднимается после падения и продолжает уверенно идти дальше. Un niño cargado de valores se levanta tras caer y continúa con confianza. Воспитание ребенка с семейными ценностями помогает построить крепкий каменный дом, как в сказке про 3 поросят. Воспитание же без ценностей хрупко, как дом из тростника,
который серый волк с легкостью разрушает. Educar a un niño en los valores familiares ayuda a construir una casa sólida de piedra, como en el cuento de los tres cerditos. En cambio, la educación sin valores es frágil como la casa de cañas, que el lobo feroz derriba con facilidad. Ребенок, воспитанный в семейных ценностях, поднимается после падения и продолжает уверенно идти дальше. Un niño cargado de valores se levanta tras caer y continúa con confianza. Ученик с устоявшимися семейными ценностями лучше ориентируется в трудные и запутанные времена. Un alumno con valores firmes se orienta mejor en tiempos difíciles y confusos. Неваляшка, игрушка, которая качается, показывает, как снова встать на ноги. Неваляшка с тяжелым основанием не падает, потому что это основание всегда ее поддерживает. В образе неваляшки тяжелое основание символизирует внутренние ценности. El tentetieso, un muñeco que se balancea, muestra cómo volver a ponerse en pie. El tentetieso con su base pesada no cae, porque esa base lo sostiene siempre. En la imagen del tentetieso, la base pesada representa los valores interiores. Ученик с устоявшимися семейными ценностями лучше ориентируется в трудные и запутанные времена. Un alumno con valores firmes se orienta mejor en tiempos difíciles y confusos. Кризис возникает, когда мы, взрослые, не наполняем резервуар ценностей у детей и подростков. Existe crisis cuando nosotros, los adultos, no llenamos el depósito de valores en niños y adolescentes. Ребенок, воспитанный в семейных ценностях, поднимается после падения и продолжает уверенно идти дальше. Un niño cargado de valores se levanta tras caer y continúa con confianza. Кризис возникает, когда мы, взрослые, не наполняем резервуар ценностей у детей и подростков. Existe crisis cuando nosotros, los adultos, no llenamos el depósito de valores en niños y adolescentes. Ученик с устоявшимися семейными ценностями лучше ориентируется в трудные и запутанные времена. Un alumno con valores firmes se orienta mejor en tiempos difíciles y confusos.
Кризис возникает, когда мы, взрослые, не наполняем резервуар ценностей у детей и подростков. Existe crisis cuando nosotros, los adultos, no llenamos el depósito de valores en niños y adolescentes.